несмотря ни на что, нужно двигаться дальше. Вот я отправился дальше в город, широко известный в узких кругах, в город, где добывают золото и уран, в город, где живут очень гостеприимные жители. Это Наваи. Наваи – это город, где живут прекрасные, гостеприимные люди. В Узбекистане, помимо таких городов, как столичный Ташкент или исторический культурный центр Бухара и Самарканд, есть небольшие города, про которые мало кто знает, но они также могут быть интересны. Так давайте сегодня посмотрим на быт обычных жителей Узбекистана. Заглянем на местный районный рынок, посмотрим, как идет торговля в самой глубинке Узбекистана. Православный собор в центре Наваи в честь Сергия Радонежского, нашего великого святого. Не могу пройти мимо, не заглянув. 16 января 1994 года архиепископ Владимир осветил место будущей церкви и заложил первый камень. Строительство храма было завершено ко Дню независимости Узбекистана в 2001 году. На территории храма есть мини-зоопарк, в котором можно увидеть кур, уток, павлинов, кроликов, черепах и другую живность. Сзади меня находится горно-металлургический комбинат. Предприятие является градообразующим и дает тысячи рабочих мест местным жителям. Наваийский горно-металлургический комбинат выделяется среди мировых компаний как один из 10 крупнейших производителей золота в мире. Одновременно комбинат активно занимается добычей и обогащением урана. Город Наваи был основан сравнительно недавно, в 1960 году, что придает ему статус самого молодого города в стране. Город был назван в честь всемирно известного ученого, поэта и государственного деятеля Алишера Наваи. Несмотря на то, что город относительно молодой, местность, окружающая его, обладает богатой исторической преемственностью, подтвержденной археологическими находками, связанными с культурой древних бактрийцев, харизмийцев и саков. В настоящее время Наваи является одним из основных промышленных центров Узбекистана, в котором базируется множество крупных промышленных предприятий, таких как горно-металлургический комбинат и Наваи Азот, занимающихся различными видами производства, начиная от золота и урана и заканчивая минеральными удобрениями. Водичка супер. Жалко, плавки не взял, сейчас бы искупался. Без плавок здесь не принято. Терпение одолеет все дела, а спешка лишь к беде всегда вела. Желаешь без печали обойтись, наукам и ремеслам обучись. За темнотой идет сияние света. Ты в это верь и будь неколебим. Есть в этом мире верная примета. Над пламенем всегда завесой дым. Сейчас я зашел в сквер перед дворцом бракосочетаний. Здесь, я думаю, молодые гуляют, делают свои незабываемые фотосессии. Попробуем узбекское мороженое. Караван.
Классно. В этом городе мы сделаем исключение и поселимся не в гостинице, а в домах, в квартире местных жителей. Посмотрим, как живут люди в глубинке Узбекистана. Завтрак по-домашнему. Блинчики с малинкой. Мы в гостях у наших друзей. Сегодня мы будем готовить настоящий узбекский плов. Для приготовления плова нам понадобится 2 килограмма мяса, 2 килограмма риса, 2 килограмма морковки, красный перец, кунжутное масло, 2 луковицы. И 2 головки чеснока. И 2 головки чеснока. Сначала в казан кладут курдюк, затем обжаривают. Когда курдюк готов, его достают и уже в казан кладут мясо. Лучше начинать с костей. Когда мясо как следует поджарится, добавляем морковь. Когда мясо и морковка дошли до кондиции, кладем 2 головки чеснока и прячем их под морковку. Очень важно рис хорошо промыть, вымыть из него весь крахмал. Когда мясо и все овощи готовы, проверяем бульон на вкус. Если действительно все готово, кладем рис. Когда плов почти готов, тушим немножко костер и накрываем плов крышкой, чтобы он доходил. А сколько он должен доходить? 15-20. Минут 15. Плов был великолепный. Спасибо нашему шеф-повару. Да. Спасибо. Позовете, приедем. Если знакомиться с бытом, то уже по полной. Надо заглянуть в стоматологию, узнать, какие здесь цены на лечение. В Узбекистане хорошо развита стоматология. Здесь достаточно низкие цены считаются с высоким качеством. К примеру, поставить пломбу стоит $18, а керамическая коронка вам обойдется в $50. Гаснут свечи, кончен бал. Вечеринка подошла к концу. Хотя провел я здесь всего несколько дней, люди, которые меня окружали, стали действительно моей семьей. Хотя видел я их впервые. И тут в голову пришла такая мысль. Неважно, есть ли у тебя стиль, вкус, деньги или что-то другое. Если у тебя нет доброго сердца, ты ничего не стоишь. Пришла пора прощаться с городом Наваи. Наваи – это город, где живут прекрасные, гостеприимные люди. Город, в который хочется возвращаться. Я вернусь сюда еще не раз. Тепло попрощавшись с местными жителями, со своей новой семьей, я отправился дальше, в загадочную и старинную
Бухару.